Добрый день, дорогие подписчики и гости канала. Сегодня с вами я, один из авторов телеграм-канала «Генерал СВР», генерал-лейтенант службы внешней разведки, тот человек, которого вы знаете как Виктор Михайлович. Сегодня у нас 20 декабря, вторник, промежуточный выпуск. Мы работаем в новом формате. Я рад, что вам нравится наш формат. Сразу хочу обратиться к нашим уважаемым зрителям и слушателям, которые смотрят и слушают нас, соответственно, на территории Республики Беларусь и России. Будьте любезны перед просмотром, при прослушиванием нашего ролика включить VPN-сервис. Я думаю, что вам это не трудно, а нам это поможет прежде всего монетизации, и вы поможете деятельности нашего канала. Так, теперь перейдем к событиям. Сегодня действительно интересный день. Начнем мы не с Путина, начнем мы с президента Украины Владимира Зеленского. Сегодня Зеленский посетил фронт, посетил самую горячую точку фронта, это город Бахмут, за который уже несколько месяцев идут ожесточенные бои. Российские войска пытаются взять Бахмут, не только регулярная армия, там прежде всего ЧВК. Но регулярная армия тоже участвует, и, безусловно, и свежемобилизованные люди участвуют, и гибнет очень много людей, с российской стороны прежде всего. Огромное количество людей. Действительно, самая горячая точка. Зеленский не испугался. Зеленский посетил Бахмут, тот, который в российской прессе называется Артемовск. Артемовск — это старое название. Если не ошибаюсь, года 2 или 3 назад переименован Артемовск в Бахмут. Так вот, Владимир Зеленский посетил самую горячую точку, еще раз настаиваю, фронта, и наградил бойцов, которые отличились, как я понимаю, при защите этого города. Российский президент в это время в теплом зале в Москве награждал участников, как бы это помягче выразиться, и чтобы уже совсем не было трэш. Давайте назовем так, участников движения коллаборационистов со стороны Украины. То есть это те люди, которые предали Украину и перешли на службу не России, а президенту России Владимиру Путину. Его собачки, песики, даже не песики, песиком это нельзя называть, потому что песики миленькие, а это чистые мрази, конечно. Эти люди участвуют в уничтожении собственного народа, помогая Владимиру Путину. Они прекрасно понимают, что Владимир Путин борется прежде всего с российским народом, с украинским народом, с народами, населяющими наши две страны. И прекрасно знают, что Владимир Путин не несет ничего, кроме смерти и разрушений. Наши уважаемые соотечественники, жители глубинки Российской Федерации, люди, которые являются по своей сути тем глубинным народом, смотрят с большим воодушевлением на то, как Путин раздает награды Пенису Душилину, извините, я оговорился, Чепушилину, или как его, забываю все время имя этого человека, который представляет собой главаря так называемой ДНР, Сальдо и остальным идиотам, которые ровным счетом из себя ничего не представляют, но которые решили прислуживать барину. Они думали, что это сильный барин, что это смелый, отважный, и он расплатился с ними, дал им медальки, теперь их грудь украшают звездочки, крестики и, скорее всего, нолики в голове в основном. Что можно сказать? Как можно относиться к тем людям, которые поддерживают войну, которые несут войну вместе с собой? Кроме как сволочи и мрази, больше ничего сказать нельзя. Владимир Путин вынужден копировать Владимира Зеленского, полностью копировать не получается, потому что Владимир Путин является трусом по своей сути. Трус жуткий, просто жуткий, до неприличия трусливый человек. Зеленский, конечно, в этом плане выигрывает. Хоть и говорят, что Зеленский пиарится на этом. Пускай попробует Путин пиариться. Пускай попробует подобным образом припиариться. Не надо только говорить, что ему это не надо. Ему это надо больше, чем кому бы то ни было.
Войска чувствуют дух, чувствуют нерв своего командира, своего главнокомандующего, верховного главнокомандующего. И, конечно, прекрасно понимают, что происходит. Посети Путин передовую, я думаю, что вдохновил бы, наверное, кого-то, вероятно. Но он трус, и, конечно, находясь далеко от линии фронта, вешать медальки и ордена намного проще. Продолжает случаться чрезвычайные происшествия на территории России. Взорвался участок газопровода Уренгой-Помары-Ужгород. И уже пожар потушен. Ведется расследование, что же, собственно говоря, произошло. Устранят неполадки в течение 3 дней. 3 человека погибли. Кошмарное, конечно, кошмарное головотяпство царит у нас в стране, я имею в виду в России. Полный идиотизм, полная анархия во всех сферах хозяйственной деятельности. Хозяина нет нигде, и мы видим просто катастрофические последствия этой бесхозяйственности. Тут ничего другого не скажешь. Ну, прервали поставки газа в Европу, это ненадолго. Итак, доходы от продажи энергоносителей упали в разы. Уже в декабре месяце, я говорю, уже после введения так называемого потолка цен на нефть со стороны Евросоюза. И далее мы видим проблемы, которые возникают у российского руководства с продажей энергоносителей практически по всему миру. В Китае энергоносители продаются со скидкой, там просто сумасшедшая скидка, там еще плюс откатом уходит там другими схемами, гораздо дешевле себестоимости, плюс гасят за кредит китайский, за счет которого был построен газопровод в Китай. Там вообще даже не интересно об этом разговаривать. Это яма для откатов и для разворовывания национальных ресурсов. Конечно, все это исправим, как только демократические силы придут к власти. Евгений Пригожин опубликовал письмо, вернее, с его подачи опубликовали письмо, еще, по-моему, датировано 2013 годом, там, где Евгений Пригожин обращается лично к Путину, записка была передана действительно лично Путину, и где он подписан как Женя Пригожин. Вероятно, Пригожин решил показать, что он с Путиным на короткой ноге, и он для Путина Женя Пригожин. Ну, ничего удивительного в этом нет. И решил непонятно чем похвастаться человек. На мой взгляд, глупый ход. И приспешники Пригожина сегодня на территорию финского посольства в Москве бросили несколько кувалд. Ну, чистые варвары, конечно. Конечно, чистейшие варвары. Выглядит глупо, выглядит дико. Выглядит, варвары. Другим словом не назовешь. Путин проявляет себя исключительно как варвар, уничтожая энергетическую инфраструктуру Украины, фактически пытаясь погрузить людей в холод, голод и в темноту, уничтожив фактически народ Украины. Конечно, это у него не получится. Конечно, Запад с более 60% ВВП совокупным не позволит утопить Украину и в этой войне. Конечно, будет помощь, нет никаких сомнений. Я напомню, что США еще не начинали ленд-лиз, еще не начинали. Это исключительно утвержденная помощь, которая сейчас поступает. И, если я не ошибаюсь, на следующий год 38 миллиардов США готовят для Украины. Евросоюз готовит 18 миллиардов. Этого должно с головой хватить для того, чтобы поддержать финансово Украину. Плюс, конечно, военная помощь. Путин чистейший идиот, абсолютно ничего не понимающий ни в стратегии, ни в тактике. Он всегда его называли великим тактиком. Он, конечно, ни хрена не тактик.
человек, который не видит дальше своего носа, он знает, как сделать один шаг, и понятия не имеет, как сделать второй. Все люди, которые говорили, что он мастер многоходовок, абсолютно не знают Путина. Он не мастер многоходовок, я уже неоднократно об этом говорил. Он любит решать одним махом два дела. Помните, когда была такая сказка, ну, я ее в детстве знал, как сказка про Смелого портняшку, который одним ударом убил 7. Так вот, решить одним махом несколько дел, это Путин любит. Любит утверждать, по крайней мере, такие планы, подтверждать и давать разрешение на реализацию этих планов, когда одним действием решается сразу несколько проблем. Это не говорит о том, что он любит и умеет разрабатывать такие такие задачи, такие решения. Абсолютно нет. Он любит, когда другие ему разработают, принесут, покажут, как это здорово выглядит, и он, захлопав в ладоши, дает разрешение на реализацию такого проекта. Это да. Но сам он далеко не настолько умен и не настолько продуман. Так, на этом давайте пока все. Сегодня мы уже с вами 11 минут. У нас, я вам напомню, обычно регламент где-то 10-12 минут. Я думаю, что основную часть новостей сегодня мы обсудили. Все, что не обсудили, мы обсудим в итогах недели с Сергеем Жирновым. И у нас также в телеграм-канале Генерал СВР и Генерал СВР Резерв. Большое спасибо, что были со мной. Мы вас любим, это искренне. Все, кто желает получить ответ на свой вопрос, можете подписаться на наш Patreon. Там я отвечаю на вопросы. Там удается, по-моему, практически на 100% ответить. Я не говорю, что однозначно на 100%, потому что все-таки есть вероятность, что можно пропустить какой-то вопрос. Но все же пытаюсь ответить на 100% вопросов, которые вы задаете. Подписывайтесь, это несложно, алгоритм есть в интернете. Большое спасибо, всего доброго, до свидания. И, конечно, мы вас любим, это искренне и это главное.